Добрый день, уважаемые подписчики! Сегодня у меня автомобиль Nissan Qashqai 2008 года выпуска, двигатель 2 литра бензин, вариатор, полный привод. Пробег на автомобиле 123 тысячи километров. Сейчас вот хорошо слышно, но правда сейчас стало тише. Появился сверчок под автомобилем. Вот включаешь фары, включаешь кондиционер. И он такой звук неприятный, свистящий, дребезжащий. Он то проходит, то увеличивается, но в данный момент он тише. Сейчас подниму автомобиль, посмотрю, что это такое. Я примерно предполагаю, что это экран на глушителе, но сейчас посмотрю, убежусь. Поднял автомобиль. О, на катализаторе. Какой это катализатор? Это резонатор. И вот этот звук, когда прижимаю, все понятно. Здесь отгнила. Вот она. Она и дребезжит. Насквозь он прогнила дырка. Так, варить там бесполезно. Надо. Ладно, сейчас заглушу двигатель. Маленько подостынет, глушитель горячий. Время и температура делают свое дело. ВДшкой забрызгаю болты. Ух, горячее все. Трещоточный ключ на 10, не знаю. Грани тут подъело здорово. Трещоточный уже не подходит. И рожковый тоже не берет. На 9 не лезет, на 10 проскальзывает. Грани сожрала полностью. Хотел экран снять целиком, а целиком я его, наверное, не сниму. Сейчас возьму тогда вот такую штуку. Для вывертывания слезавшихся гаек и болтов. Так. Да ладно. Чё, пошел? Пошел. Хрустит. Хрустит, но идет. Вот, ребята, вот оно, японское качество. Чё не говори. Грани болта просто коррозией, температурой съедены полностью. Болт выкрутился целый. Этот болт. Вот я его только стронул, и он идет сам от руки. Точно так же. Грани съедены. Болт на ключик на 10 стал на 9,5. И рожковый, я не говорю про накидной, он просто прокручивается. Тут даже рожковый не цепляется, он прокручивается. Ну, усилие делаешь, вот проскальзывает. Но болт выкрутился. Так, здесь сверху тоже два. Тогда я их тоже откручиваю. Думаю, они тоже открутятся, они менее удобно сверху. Сейчас подлезу.
Здесь кардан. О, а верхние болты живее, что ли? А верхние болты живее. Ключ пошел. Главное, боковые. Ну боковые. Там еще соль дорожная. О, выкрутил болт. Так, а этот крайний. Здесь усилия не могу нормального создать. Да ладно, классно. Я и четвертый болт открутил. Все, сейчас экран целиком сниму. Посмотрю, смогу я его реанимировать или нет. Жаль, полуавтомата нету. Все, четвертый болт я тоже выкрутил. Вылазь, родной. Снял. Вот он экран. Дырка отгнила. Главное, эти нормальные. А это одна сгнила полностью. Так. Ну, варить здесь бесполезно что-то. Здесь. Сейчас через шайбы закреплю. Взял такие две шайбы. Перекрывают они у меня здесь полностью. Беру новые болты. По-хорошему полуавтоматом бы здесь переварить, но полуавтомата нет, поэтому я просто затяну. И она уже добежать не будет. Иду устанавливаю. Смазываю резьбу медной смазкой и смазываю болты. Болты новые подобрал. А вот верхние не могу смазать. Подлезу так пальцем. Болты, как и сказал, новые подобрал. Пока только наживляю. Все новые болты наживил.
Ну а старые болты все 4 штуки нещадно в утиль, в металлолом. А теперь затягиваю сначала. Ну, в принципе, все наживлено. Вот здесь выравниваю шайбы. Так, я, наверное. Все. Это все. Экран притянул. Теперь здесь сейчас фонарик возьму. Вот теперь выглядит вот так вот. Ну и здесь все нормально, все затянуто. Единственное, еще смотрю, прокладка вся начала какими-то кусками слоиться. И спереди вот видно, то ли протерлась, то ли что, какие-то пятна. Закажу, наверное, прокладку вот эту заднюю и закажу прокладку переднюю вместе с болтами. И заменю, сниму, посмотрю и заменю. Но все-таки время, температура и коррозия нещадно все подъедает. Сейчас опускаю автомобиль, запускаю двигатель и проверяю. Ну вот и все. Видно, как трясется глушитель. Кондиционер включен на полную, нагрузка идет, а шума этого нету. О, кондиционер сбросил. Вот так вот оторванный экран создает сверчок, который неприятно звучит. Ну, все можно устранить своими руками. На этом все. Сверчка я устранил. Всего вам доброго. Катаемся дальше.